Вы на канале команда Чибиков. Сегодня мы будем играть в Extreme Car Driving. Так, у нас еще загрузка идет. Будем играть в Extreme Fast. Там уже выберем режим какой-нибудь. Так, это понятно. За руль. Extreme Fast. Выживание. Гонки, дайте выживание. Что? Вот все загружается. Так. Как играть? Земля горит под вашими колесами. Останьтесь. А нет, это не то. Что это? Она реально горит. Опа. Ой. Нет. О, no. My God. О, my God. О, my God. Уже 5 уничтожено. 1. Так. Блин. Тихо, сейчас взорвется. Там лед чуть-чуть взорвался. Опа. Что этот пацан делает? Ой. Ну все. Что именно твое? Выбывание. Я на 5-м месте. Еще раз давайте сыграем. Чуть не получилось у нас. 360 нормально. 400 даже. Можете свою награду? Нет. Пропустите. Собрать. Сейчас еще раз поиграем. Extreme Fast. Сервер. Так, еще раз давайте. Опять как играть? Земля горит под вашими колесами. Останьте последним уцелевшим. Ice Hell. Ледовый ад. Или как это еще переводится? Ладно, подскажите в каком. Я просто не очень силен в английском. Ух, нифига себе. Успели. Все понятно. Так, один уничтожен. Что же вот? Очень рискую. Чувствую жизнь. Смотрите, что я делаю. Что я делаю? Я буду просто вот так. Ладно, что надеюсь. Я сейчас... Да что же такое? Что я так делаю? Я на 3-м уже. Так, пошел поставить. Ой. Так, давай ларик ставить. Это самое самое. Это смотри, как. Опа. Ладно. Ну ладно, нормально так. Какое место? 3-е. Нормально. Минуту я даже прошу. Нормально, да я. 675 нормально. Посмотрим, куда я. Ладно. Нормально, слушайте, мне так посыпало. Отлично. Так.
Еще раз. Игроки онлайн. Смотрите, сколько. 2339. Сейчас будет 2330. 2340. Так, опять загрузка. Слушайте, гонка. Промчитесь по гоночной трассе и доберитесь до финиша раньше соперника. Так, давайте. Так, одно из призовых мест точно собрать. Не соберу, не знаю. Ой, я прям по машине проехался. Пока что я на 5-м. Пока что на месте на 6-м. Это хорошо. Так. Отлично, что я не на 6-м месте. Ой. Так, дайте. Блин, он меня подрезает. Так, опа. Второй. Я второй уже. Так. Слушайте, я второй. Ой. Я первый. Офигеть. Я сейчас первый, если так продержусь. Да, еще круто будет, слушайте. Оп. Так, поехали. Быстрее. Ой, опа. Еле как я сейчас в воздухе провел. Секундочку. Так. А на первом. Ну там с собой. Задрифтила, думаю, ничего. Так, давайте быстрее. Там финиш. Ура! Все, я первый. А все, да? Всё. Я первый. Смотрите, что. Там уже второй сейчас доехал. Через 4 секунды после меня. Так, 1350, 1500. Опа. Не будем смотреть. Я не хочу вам показывать эту рекламу. Все, ладно, давайте. Все, давайте, до свидания. Я останавливаю видео.